как-то вот смешно. Взрослый парень с кружочком бежит на море. Еще около самого берега. Смешно. В России навряд ли такую картину увидишь. Да, адреналина у них там. Я тоже хочу. 거의 물 들어갔어. Тихо, тихо. Их, значит, вез, и всех в воду уронил. Так было задумано? Вот это да. 모래 가지고 올라가면 어떡하냐, 거기. Так, 모래 신고 내려와.
Я их никогда не видела. Но луна есть, одна звезда есть. Чтобы вот все небо было в звездах, такого нету. Такое я видела только в России, да. Ты посмотри, дождь пошел. Отпуск. Такой у нас домик. Для семейных в самый раз. Удобно, магазин рядом. Тут даже душ. Но они как-то вот так после моря удобно. Ну вот из бассейна мы его и выбрали. На самом верху, да? Красота. Главное, море рядом. Кухня. Вот такая вот столовая есть. Трюмо. И обеденный стол. Шкаф. Там постель, вот, которую мы тут на троих. Мы ее на пол постелили. Холодильник. Сегодня и даже белье решили тут. Оно самое, что мне радует, что у меня отдельная кровать. Чаджан! Где я могу все-таки уединиться, отдохнуть хоть немножко. Так, кто тут закрыл, так аж душно стало. Да, второй этаж, конечно, без балкона. Такой скромненький у нас сегодня отельчик. Ну и это тоже нас радует, потому что вон есть места. Вот. Кто хочет с палатками. Все-таки мы дома. Тоже неплохо. Мотель. Да, мотелей много, а вот с бассейном нету. Очень мало. Мы уже много мотелей проехали. Так бы вот вход, а бассейна нету.
В этом комплексе есть все-таки внутри бассейн. Ну, на улице. 이거 되는 거네. Сын говорит, это 1 миллион стоит. Это для миллионеров. Вот тоже такой дизайн. Всякие разные. Машины припаркованы, а бассейна нет. Но зато мотель красивый. Да? Так, наверное, комнаты просторные. Вот мы раньше вот здесь были, да. Здесь есть бассейн. Ага. Так, лес. А я смотри, вон картину уже сделала. Такой вот берег сфотографировала специально. Сегодня сделала. И еще одну вот зеленую. Вот чем занимаюсь пока что.